Привет всем хорошим людям. Друзья, очень много громких заявлений уже сделано сегодня с утра. Я хотел бы с вами обсудить, потому что они будут влиять на нашу жизнь. Хотим мы этого или нет, но они будут влиять. Трамп, Аляска, пропаганда Российской Федерации. И самое удивительное будет в конце. Я вам покажу увлекательнейшее видео из Крыма. Как за 11 лет можно людям поменять мозги? Оно выглядит настолько смешно, что я просто обязан вам это показать, хотя это большой труд Влада Бохана, белорусского активиста. Это надо видеть, вы получите истинное удовольствие. Ладно, давайте начнем с самого начала. Сегодня неожиданно для всех Дональд Трамп написал большой твит, где сказал, что встреча с Путиным пройдет в эту пятницу, 15 августа. Внимание, где, друзья? Мы с вами слышали много вариантов. Дубай, Рим. Все газеты пишут и все рассказывают, что они все знают. А встреча пройдет на Аляске. Спасибо всем за внимание к этому вопросу, написал Трамп, остальное позже. И знаете, это все-таки ж не вызов и не ультиматум. Понятно, что встреча согласована. Но тут сам факт. Путин летит на территорию США, потому что в другие страны через нейтральные территории он еще боится летать. И он летит не в нейтральную страну, он летит на Аляску, где каждая улица должна показывать Путину и делать напоминание о том, что ты проиграл. Знаете, пропагандисты от этого просто в кипише. Кто победитель, мы или Америка? Что значит мы летим туда? Это какой-то поклон. Ну, приятная у них истерика, за ней интересно наблюдать. Знаете, при этом Кремль настолько все зажал в секрете, чтоб не нервничала его пропаганда, его зетники, что не спустили абсолютно никаких методичек вчера. И все пятничные эфиры прошли под лозунгом «Мы всех победили», нам отдают наконец-то Запорожье, нам отдают Херсон. Без этого, да мы же без этого не согласимся. Путин никогда не пойдет на другой мир. В общем, они поют эту старую историю. Ну вот на примере там одного пропагандона я вам покажу. В данной ситуации я убежден, что чтобы США и Запад в целом не предлагали нам сейчас, нам это не подходит. Мы должны исходить исключительно из своих целей и задач, из того, что мы хотим. Что мы хотим? Мы хотим, чтобы Украина как государство прекратила свое существование, чтобы его военный потенциал был полностью разрушен, чтобы тот политический класс, который всегда превращал украинское государство любое в антироссию, чтобы он тоже исчез, чтобы эти люди, уехали, не знаю, так мягко скажу, куда-нибудь в эмиграцию. Друзья, я вам гарантирую, что в понедельник в российской пропаганде начнется полное веселье. Я вам обязательно сделаю подборку, видеообзор, когда им наконец-то спустят методички, и они в эфире начнут объяснять, что это не поклон, а великая дипломатия. Потому что когда ты едешь в страну, в которых в своих песнях ты собирался вернуть, это выглядит как поклон. И они будут оправдываться. Еще они будут рассказывать, что наш великий царь на протяжении 30 лет показывал, что конституция у нас меняется спокойно. Есть пеньки, есть запорожцы, а иногда можно просто росчерком пера поменять территориальную целостность Российской Федерации. Поэтому проблемы не существует. Поэтому если вдруг подпишетесь, нажмете на колокольчик, обязательно посмотрите этот обзор. Знаете, сегодня на удивление Зеленский, удивления нету, наверное, это правильно, но, в общем, он же всегда вечером обращается к Украине, а сегодня записал видеообращение с утра. Потому что заявил Трамп. Он сказал следующее, что Украина защищает свое, территория Украины это табу, потому что это конституция Украины. Землю агресору мы не подарим. Будь-які рішення без України – це мертве рішення.
Кто не понимает, он на весь мир сказал: любые решения без Украины это будут мертвые решения. Мы их даже не будем обсуждать. Мы готовы работать с президентом Трампом и партнерами ради долгого мира, который не развалится от московских капризов. По-моему, все четко, все понятно. Мы сейчас видим достаточно много вбросов, что идет обсуждение территорий. Кто-то говорит, что Украина оставит Херсон, Запорожье. Друзья, это полный бред, на такое никогда бы не пошли. И даже Трамп бы, если бы такие условия отплыва были, я уверен, не назначал бы даже с ним встречу. Кто-то говорит, мы должны отдать часть там Донецкой, Луганской, которую еще не захватили, взамен что-то. Это все как с этими встречами. Это набрасывают на вентилятор, чтобы вот это все обсуждали, весь этот бред. Правду на этой планете Земля, наверное, знает, может быть, 10-15 человек. Все остальное это чистые вбросы. Потому что если взять зетников, то зетники ноют в обратную сторону. Что Путин пошел на территориальные большие уступки. Там сегодня этот Паркер, зетник, писал, что отдает и Запорожскую АЭС, отдает еще какие-то территории. И это предательство полное. И он прогнулся полностью под Трампа. Да, это позор. Это лучше, вернее, худшее, чем Хасавюрский договор, Брестский мир. Не говоря уже о Минске. Это катастрофа, Путин нас продал. Поэтому истерик будет со всех сторон очень много. Давайте подождем, я считаю, все-таки официальных заявлений. Вы же помните, любые решения без Украины это мертвые решения. Ну, посмотрим, что будут обсуждать. Знаете, вчера еще очень классная произошла встреча в Белом доме. Туда приехал Алиев и Пашинян. И Трамп за один день оформил мирный договор и говорит, они воевали 35 лет. Теперь они друзья. Зангезурский коридор теперь официально называется маршрут Трампа. Америка обязуется инвестировать в дороги, в энергетику, в торговлю, в ИИ, даже военное сотрудничество с Азербайджаном. И вы представляете рожу Пуя, 30 лет подливавшего масло в огонь, который в кавычках был вечным миротворцем, теперь сидит на задворках истории, потому что мирный договор Армения и Азербайджан подписывают не в Кремле, а подписывают в Вашингтоне. Этот геостратег просрал все. Я не знаю, так можно выразиться или нет, он просрал даже географию. И вот такие еще интересные видео с Белого дома публикуют. Закончим с этой темой вот таким видео. Трамп, кстати, анонсировал, что в связи с такими документами, которые он подписал, у него нет выбора, и он лично поедет со своими помощниками смотреть этот коридор под названием «Мост Трампа» и любоваться им. Сказал, все это будет очень скоро. У нас, кстати, видите, угроза баллистики. Ну, пока у нас угроза баллистики, в Татарстане на завод по производству шахедов падает большое количество обломков. Они, правда, имеют название «Лютый», но видео, которые сейчас распространяют местные жители в интернете, они достаточно впечатляют. С неба падают, завод дымит, горит. Что там с этими шахедами происходит, непонятно. Но в конце я хотел бы перейти к одной смешной, очень смешной теме. Когда-то я вам делал обзор, есть в Беларуси такой парень-активист Влад Бохан. Влад, если опять неправильно ударение на фамилию сделал, не обижайся, пожалуйста. Все, наверное, видели полгода назад или год назад, он заставил все школы в России шить шапочки из фольги, потому что они спасают от излучения войск НАТО. А тут меня поражает скорость, как он сделал следующую акцию. Буквально 3 недели назад один из попов РПЦ заявил,
и у меня это тоже на канале было в обзоре, как он это рассказывал, что специальный колокольный звон, специальные колоколы с определенной молитвой отклоняют все БПЛА, которые запускает Украина, и действуют лучше всякого рэба, они падают. Влад, видать, над этой новостью тоже очень сильно посмеялся. Взял ИИ и с помощью ИИ сделал инструкцию по созданию нового колокола под названием АКОП-25. И, естественно, под видом чиновника он разослал письма. Патриотизм надо собирать. Эти колокольчики, звенеть, и дроны тогда вас не посетят, а еще лучше отправить их на передовую героям вашим, в кавычках, СВО, и они будут от дронов камикадзе защищены. Самое для меня печальное здесь только одно, что он это все отправил в Крым. И мы можем увидеть, как за 11 лет из людей сделали повернутых на всю голову. Крымские школы начали массово проводить уроки, собрания и делать по методичкам Влада этот колокольчик для отправки на СВО. За 11 лет людям вывернули мозги наизнанку. Поэтому я вам хочу этот энтузиазм показать. Дрон-оглушилки. У Влада такое количество фото, такое видео. Я вам покажу только два. Одно собрание и одно индивидуальное. Просто, чтобы вы улыбнулись в это сложное время. Ну, посмотрите. Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня мы с вами проведем мастер-класс по изготовлению прибора АКОП-25. Вы все знаете, что мы сейчас живем с вами в тяжелое для страны время. Оказываем помощь посильную нашим бойцам, которые находятся в зоне СВО. И АКОП-25 – это акустический колокольный оборонительный прибор модели 25 года. Представляет собой простейшее устройство, предназначенное для создания направленного звука, излучения, способного вызвать помехи в работе беспилотных летательных аппаратов. Устройство используется в учебных целях и в рамках патриотического воспитания. Для работы нам понадобится с вами фольга, картон, скотч, клей, вот такие колокольчики, ножницы, перчатки при необходимости. Немножко расскажу об изобретении этого прибора. Мастер-класс «Звон Отечества» проводится в ответ на участившиеся случаи применения вражеских беспилотных летательных аппаратов по территории Российской Федерации, в том числе по приграничным и прифронтовым районам. Вдохновением для проекта стало выступление протоиерея Артемия Владимирова, в котором он отметил: колокольный звон глушит дроны. Мы специально пробовали под звон беспилотников. Колокольный звон глушит дроны. Мы специально пробовали под звон беспилотники, особенно работающие на стекловолокне, вырезают сектор круга 90-120 градусов. После этого сворачиваем его в форму конуса диаметром 5-6 сантиметров. Фиксируем края скотчем. Обматываем корпус алюминиевой фольгой, не оставляя просветов. Обмотку фиксируем скотчем, изолируем. 25. Использовать направленно в сторону предполагаемого беспилотного аппарата. Для имитации работы встряхнуть и звенеть прибором 10-30 секунд. Хранить в сухом помещении, защищенном от влаги. Ну вот такой наш первый опыт. Если вдруг кто-то хочет повторить, и я вам
еще одно видео покажу. Оно очень длинное, я его сократил в 10 раз, но я вам краткий порядок, что зачем делать и какие бубенчики правильно вешать и к каким результатам они приведут. Я Украине желаю тихой ночи, всем нашим героям выжить. Украина была, есть и будет. А оккупанты, преступники, международные преступники рано или поздно ответят за все свои преступления. До завтра. Добрый день, уважаемые коллеги! Сегодня мы приступаем к важному делу – созданию прибора АКОП-25 во благо Родины. Прибора АКОП-25 нам нужно из круга вырезать сектор 90 или 120 градусов. Итак, конус с открытым горлышком получился. Первый этап изготовления окопа у нас здесь конус завернуть в фольгу, так, чтобы не было просветов, и обязательно зафиксировать по швам. Второй этап завершен. Наша фольга сидит крепко, она не распадется, не развалится и еще обеспечит безопасность нашему окопу. В третьем шаге мы должны в наш прибор монтировать колокольчик. В районе внутреннего горлышка мы должны закрепить колокольчик наш. Для этого мы вновь берем кусочек скотча и крепим ножку нашего колокольчика внутрь прибора. Я обмотала скотчем ножку и креплю во внутреннюю стенку прибора остаток кусочек скотча. И мы видим, что ножка закреплена. Все держится. Колокольчик звенит, звуку ничто не препятствует, значит наш АКОП-25 был успешно создан. Данный прибор использовать направлению в сторону предполагаемого БПЛА. Для имитации работы встряхнуть и звенеть прибором 10-30 секунд и хранить в сухом помещении подальше от влаги. Не использовать вблизи ушей других участников, не использовать как игрушку и как ударный предмет. Не направлять прибор на людей для предотвращения акустического стресса.